Вот изучаем законы Украины, да, основной закон Украины, Конституцию Украины. И вот знаете, чем дальше влезть, тем больше дров, как говорится. Все статьи очень интересные, очень нужные, очень правильные. Но чем дальше читаешь вот эту книгу замечательную, тем больше понимаешь, что нас всех ну, по, всем, по всем статьям, так сказать. Да. Стаття 57. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Як це, цікаво, соблюдається. Ну, право то оно є, тільки... Ну, ладно. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Тобто, мабуть, вас в якийсь момент повинні предупредити да, о ваших правах та обов'язках. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку встановленими законом, є нечинними. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку встановленому законом, є нечинними. Що виходить, що якщо ви не знаєте, які це права. права громадян и обовязки, если вы их не знаете и вам их, не, о них не рассказали, то даже если вы их нарушили, никакой ответственности, да? Они просто ены чинными, если вы их не знали. Ну, я не знаю, как понимать эту статью. Для чего она тогда нужна? Ну, не понимаю. Напишите в комментариях, может, вы знаете, как вот это растлумачиты Потому что я, ну, не знаю. Вообще говорят, если незнание законов не освобождает от их ответственности за их неисполнение, да, а тут наоборот написано, если вы не знаете, то эти законы, значит, начини. Вот вы можете пойти что-то совершить и сказать, я не знал, что это по закону нельзя, но до меня не довели, вот согласно статье номер 57. И оказывается тогда, а, ну скажут, ладно, тогда это все равно, если вы не знали, то это и закон начинный. Странности какие-то. Ой. А ну і ще раз. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відомого населення у порядку, встановленому законом, є нечинними. Ну, значить, так і є. Да. Ставте лайк. А. И еще вот каждому гарантуется право знать свои права и обовязки. Каким образом? Ну, гарантуется, ну, я не могу слово понять, гарантируется. То есть вам гарантированно должны были их рассказать, да, получается. Вот вы какой-то возраст достигли, вам гарантированно должны были где-то где рассказать об этих правах. В общем, статья 57, очень много вопросов.